Камин из золота за 4 миллиона долларов. Это самый дорогой камин в мире. По словам производителя, этот малыш высотой 70 сантиметров и весом 260 килограммов способен обогреть помещение в 100 квадратных метров. Еще бы, за такую стоимость он и завтрак в постель должен приносить. Камин сделан из 24-каратного золота, а название переводится как «источник счастья». А еще в нем можно готовить или заваривать чай. Ну а мы в Real Flame не планируем разорять клиентов и предлагаем качественные электрокамины на заказ по доступным ценам. Обещаем, что наши камины тоже будут греть и создавать уют. Пишите в директ для заказа.